Боже, мы не исчезли, и мы на этом месте. Это не наша заслуга, не то, что мы такие хорошие, добрые. Это заслуга Господа нашего Иисуса Христа. И давайте за это скажем «Слава Богу». слава Богу. Знаете, в многих музеях, великих музеях есть картины, когда ты заходишь, и там есть распятие. И многие люди проходят, смотрят как на искусство. Некоторые смотрят с удивлением, некоторые смотрят с презрением некоторые смотрят и размышляют что же сделал Иисус Христос что Его там распяли знаете, в детстве я тоже ходил с бабушкой в православную церковь и было распятие, бабушка говорит да это Иисус Христос, это наш Господь Бог ну, Бог, Бог Господь, Господь, Иисус Христос и Слава Богу а что Он сделал для меня в моей жизни я так и не знал, знаете и мне сегодня хочется поговорить о распятии мы привыкли, что раз в месяц на эту тему только разговаривают, и то на хлебопроломение. Мне хочется сегодня поговорить, потому что мне Господь на сердце это положил. И мне хочется зачитать от Луки 23 главу и поделиться своими размышлениями, своим мнением. Чтобы каждый сегодня, как говорится в песне, зайдем на Голгофу, мой брат, там посланный Богом Мессия распят. Сегодня мы можем зайти на Голгофу, и посмотреть, вдуматься, что для меня есть Иисус Христос, что Он для меня сделал в моей жизни. Так я иду или не так я поступаю с Иисусом Христом, я, или без Иисуса Христа. Можно быть говорить, что я с Иисусом, но Иисус будет там за окном очень рядышком, очень близко. Знаете, когда Иисуса Христа распялен. Его не в городе распяли, не в Иерусалиме, его за городом, за воротами, чтобы все люди могли к нему пройти, чтобы все прошли, все нуждающие и обремененные, приходите ко мне, и я успокою вас, говорит Иисус Христос. Я зачитаю вот Луки 23 главу, будем читать выборочно, может быть, не все подряд. И потом... И поднялось все множество их, и повели его к Пилату, и начали обвинять его, говоря, мы нашли, что он развращает народ наш, и запрещает давать подать кесарю, называя себя Христом царем. Пилат спросил его, ты царь иудейский? Он сказал ему в ответ, ты говоришь. Пилат сказал первосвященникам и народу, я не вижу никакой вины в этом человеке. Но они наставили, говоря, что он возмущает народ, куча по всей Иудее, начиная от Галилеи до сего места. Пилат услышал о Галилее, спросил, разве он галилеянин? И узнал, что он из области Иродовой, послал его к Ироду, который в эти дни был также в Иерусалиме. Ирод, увидел Иисуса, очень обрадовался, и потому как желал видеть его, потому что много слышал о нем и надеялся увидеть от него какое-нибудь чудо. И предлагал ему многие вопросы, но он ничего не отвечал ему. Первосвященники же и книжники стояли и усиленно обвиняли его. Но Ирод со своими воинами, уничижив его, насмеявшись над ним, одел его в светлую одежду и отослал его обратно к Пилату. И сделался в тот день Пилат и Ира друзьями между собою, ибо прежде были во вражде друг с другом. Пилат же созвал первосвященника, начальнику и народ сказал им, вы привели ко мне человека, сего, как развращающее народ. И вот я при вас исследовал и не нашел человека сего виновного ни в чем, в том, в чем вы обвиняете его. И вот также, ибо я посылал его к нему, и ничего не найдено в нем достойно смерти. Итак, наказал его, отпущу. А ему и нужно было для праздника отпустить им одного кузника. Но весь народ стал кричать, смерть ему, отпусти нам вравы. Воровок был посажен в темницу за. Изведенные в городе возмущения и убийства. Пилат снова возвысил голос, желая отпустить Иисуса. Но они кричали: Расми, растни его! И он третий раз сказал им, Какое же зло сделал Он? Я ничего достойно смерти не нашел в Нем. Итак, наказал, Отпущу. Но они продолжались с великим криком требовать, чтобы Он был распят. И бог крик их и первосвященников, и Пилат решил быть по прошению их, и отпустил им посаженного за возмущение и убийство в темницу, которого они просили, а Иисуса предал их волю. Когда повели его, то, захвативший некого символа Киреянина, шедшего с поля, возложил на него крест, чтобы нес за Иисусом. И шло за ним великое множество народа женщин, которые плакали и рыдали о нем вели его с ним на смерти двух злодеев. И когда пришли на место, называя ловно, там распяли его и злодеев, одного по правую, а другого по левую сторону. Иисус же говорил, отче, прости их, ибо не знают, что делают. И делили одежды его, бросая жребий. И стоял народ и смотрел, насмехаясь же вместе с ним и начальник, говорят, других спасал, пусть спасет себя самого, если он Христос, избранный Божий. Так же и мои ругались над ним, подходя и поднося ему уксус, и говорили, если ты царь иудейский, спаси себя самого. И была над ним надпись, написанная словами греческими, римскими, юленскими. Все есть царь иудейский. Один из повешенных злословил его и говорил, если ты Христос, спаси себя и нас. Другой же напротив унимал его и говорил, если ты не боишься Бога, тогда и сам осужден на то же. И мы осуждены справедливо, потому что достойно по делам нашим приняли. А он ничего худого не сделал. И сказал Иисус, помяни меня, и сказал Иисусу, помяни меня, Господи, когда придешь в Царствие Твое. И сказал ему Иисус, истинно говорю тебе, ныне будешь со мной в раю. Был же около шестого часа дня, сделалась тьма по всей земле до часа девятой. И померкло солнце, и завеса в храме разодралась посередине. Иисус возгласил громким голосом, сказал, «Отче, в руки твои предаю дух мой». И я сказал, и спустил дух. Сотник же, видев происходящее, посред... прославил Бога и сказал, «Истинно этот человек был праведник». Вот такие-то слова произнос сотник. А как мы произносим? Истинно Иисус Христос был Господь Бог. Что Он сделал в моей жизни? для чего он зашел на Голгофский крест. Знаете, перед тем, как Иисуса Христа распять, можете представить, судилище вот это, тут люди стоят, а там крепость за стенкой, за стенкой сидит Морава. Иисус. Пилат выходит и говорит, кого вам отпустить? Иисуса или Вараву, потому что одного человека должны были отпустить. И все кричат Варава. А затем, когда ворава слышит, что кричат его имя, и он понимает, что приговор подписан. И креста всего было. Два узника. Потом дальше слышит ворава. Он же не слышит, что говорит Пилат. А что будет этому Иисусу Те кричат? Да будет растет. И все кричат, а ворова слышат, что растят. Вот представьте такое состояние человека, как, которому сказали, вас сегодня расстреляют. Знаете, я в своей жизни такое испытал. Это гнев, ненависть, жестокость. В мыслях пролетает отомстить, а ты понимаешь, что ты ничего уже сделать не можешь. Уже рядышком смерть, она стоит. И здесь, здесь, рядом тебе прощение только к Богу нужно обратиться. Только тогда Он тебе поможет. Только тогда Он тебя спасет. Фараон тоже это перенес. И тут, представляете, на секундочку открываются двери. Говорят, фараон, выходи. И он понимает, что его выводят на распятие. То, что весь народ приговорил его. Это был убийца, главарь. У него были подчиненные, которых будет распинать с Иисусом в, в книге, в одной книге исторической, этого в Библии нету, его споймали за то, что они убили священника и забрали золото. И кто-то увидел и сдал. И их арестовали. И он, если мы читаем исторические данные, Варава неоднократно сидел в тюрьме. Браво, это в переводе сын отца. Отец хотел, чтобы был достойный сын, а сын стал преступником, закоронил он преступником. И вот ему, он выходит из теницы, и ему говорят, ты свободен, иди куда хочешь. То есть как я свободен? Вы скричали, человек меняется. Знаете, когда вроде как камень с плеч падает, человек меняется, говорят, ты свободен. Так самое, когда там нет... Запросили высшую меру наказания, расстрел. А когда дали 15, я сказал, фух, все прошло. А перед этим обратился к Богу. И Господь помиловал, по милости Божьей, до сегодняшнего дня я здесь и живу. Моих друзей уже нету. Это печально, жалко. Другим проповедуешь, не хотят слушать. Некоторые слушают и кивают головой. Хорошо, хорошо делать свои друз... другие дела. И вот можем представить на минутку, все четыре евангелиста пишут, что Иисус был распят посередине. А давайте на минутку представим. Один разбойник, второй разбойник, а Иисус краю. Сбылось бы Писание или нет? Или что-то поменялось в нашей жизни или нет? Конечно, поменялось. Мы бы не были спасены. Мир пришел одной большой-большой дорогой, как сестра говорила сегодня в стихе. Но Иисуса распяли посередине. Почему посередине? Я вам скажу, если вы не знаете. Иисус Христос разделил этот мир на верующих и на неверующих, на вец и на козлов, как пишется в Писании. Матвея, 25 глава, 31 стиха, я зачитаю. Когда же придет Сын Человеческий во славе и все святые ангелы с Ним – Тогда сядет на престоле славы Своей, и соберутся пред Ним все народы, и отделит одних от других, как пастырь отделяет овец от козлов. И поставит овец по правую сторону, а козлов по левую. Вот что сделает Господь. Он разделит людей. Этот мир разделен будет. Кто-то уверовал, кто-то не уверовал. Кто-то спасен, кто-то не спасен. Сегодня, может быть, и ты, душа, здесь сидишь, вроде в доме молитвы, вроде при церкви, но ты не принял Иисуса Христа в свое сердце. Потому что Иисус Христос, когда был распи... распинаем на Голгофском кресте, Он забирал все наши грехи, болезни, недуги, грехи. Я зачитаю, но ну, не всю, 53 главу, она обо всем, об Иисусе Христе говорится полностью, от начала и до конца. Я выборочно несколько стихов зачитаю. Это четвертая стиха. Но он взял на себя наши немощи и понес наши болезни. А мы думали, что он был поражаем, наказуем и чужим Богом. Но он взял, и он был за грехи наши и мучим за беззаконие наши. Наказание мира нашего было на нем. И ранами его мы исцелились. Мы все блуждали, как полцы, совратились каждый на свою дорогу. И Господь возложил на него грехи всех нас. Что самое интересное, Писание говорит, всякий проклят будет висящий на древе. Иисус Христос за меня, за вас стал проклятием. За свои грехи, за свои беззакония мы должны быть там на Голгофском кресте. Висеть там на Голгофском кресте за свои беззакония. Но по милости Божией, я когда мне подарили Новый Завет и Псалтер, я начал читать, я начал понимать, о чем я читаю. Мне Дух Святой открывал. Меня никто не учил. Так получилось, что меня Господь учил. Потом начал ходить в дом молитвы, смотрел, слушал. Мне самое интересное, больше мы говорили, когда тебе, на, тебе же надо покаяться, чтобы ты все понимал. Я говорю, да я и так все понимаю. Читаю Слово Божье, я понимаю. Знаете, самое интересное, когда я читал Слово Божье, первое, что понял, где Иисус Христос, как пастух и овцы, я говорю, так что ж тут непонятно, Дух Святой только так может открыть. Отцы это есть люди, пастух это есть Иисус Христос, который ведет своих овец за собою. Это мне сразу Господь открыл, мне никто не будет. Я просто не понимал, что я покаялся в зале суда, когда мне высшую меру наказания запросили. Я всю свою жизнь видел, но ни одного хорошего поступка, когда я оказался. О Господи, она так быстро пролетела. У меня такой панический страх был. Я говорю, Господи, прости, Гай. Я больше таким не хочу быть. Господь изменил. Знаете, на Голгофе три смерти. Три креста и три смерти. Не одна. То, что посередине забрал наши грехи и умер за наши грехи беззакония. Второй ушел в ад, не покаявшись грешником а третий покаялся. И был спасен для греха. Он ушел от греха. Это милость Божья. Это забота Бога о нас. Знаете, крест это распятие, жестокое и позорное казнь преступников, бунтовщиков, военных преступников, рабов. Но Иисус Христос ни к одной этой категории не принадлежал. Он был причтен к ним. Причтен и все. Он был в компании позорных. Но он ничего плохого не сделал. Знаете, когда висели с ним по боках два разбойника, один поносил, может быть сразу и другой поносил, об этом не пишется в определенное время. Но сперва распинали Иисуса Христа первого. И они видели, как его распинают. Он не кричал, не молился, не ругался, не поносил, не проклинал тех, которые его распинали, тех, которые его казнили и тех, кто вынес приговор. Казнить его. Он был кроток и смиренный. И это второго разбойника удивило. Как это? Знаете, все говорили слово если. Очень интересное слово. Если ты Господь, сади. Если ты Христос, сади. И так далее и тому подобное. Но второй разбойник не сказал Если. Он перед этим признал, что это есть Господь Бог, что это есть Мессия. Он сказал, помяни меня. Не спаси, а помяни хотя бы меня в своем царстве. Он его признал царем, признал Мессией. То есть сказал Иисус Христос, ему сказал, истинно сегодня будет со мной в раю. Так бывает. Что самое интересное, знаете, мне дорого, что Иисус Христос самый первый вошел в рай, это разбойник. Это меня коснулось. Не праведник вошел, праведники туда не идут. Праведники были фарисеи, сабдукеи. Они отвергали Иисуса Христа, они насмехались над Ним, смеялись над Ним. Они поносили Его мы видим. И что самое интересное, знаете, Пилат хотел его спасти. Сперва разбойнику, когда выносили приговор, только после того его бичевали. А Иисуса сперва бичевали, а потом вынесли приговор. Он говорит, посмотрите на это измученное тело. С ним с него хватит. Давайте мы его отпустим. И начали кричать распне. Как и сегодня мы стоим под Амловским крестом, и кто-то кричит, распни его. Я его сегодня распинаю своими грехами, беззакониями. Распни. А кто-то кричит, за что? Так же были и солдаты. Они делали свою работу. Они привыкли распинать. Это была ужасная, самая ужасная смерть. Но это не римляне эту смерть придумали. Это еще дальше идет. По исторических данных, если читать, распинали, потому что грешников, когда распинали, чтобы они земли не дотрагивались, считали, не помню в каком-то государстве, что земля это святая. Нельзя, чтобы грешник торкался земли. Это позорная была смерть. А римляне еще хуже сделали. Жестче. И когда распинали человек, когда умирал, его не снимали с креста. Прилетали вороны, выклевывали, плевали. Это унижение было и так далее, и тому подобное. Но Иисуса Христа сняли. Положили в пещере, в гробу. И он третий день воскрес по Писанию. И я верю в это, потому что он воскрес в моем сердце. Это милость Божья. Знаете, сегодня Иисус Христос стоит на головском крестьян висит, расставил руки и говорит, придите ко мне все труждающие и обременные, и я вас успокою. Знаете, один мужчина, такое свидетельство, жил, сперва учился, зарабатывал деньги, построил дом уютный, вот как не женился до 50 лет, но ну, не сложилось жизнью. Напротив соседей жили двухэтажный дом. Дети были. Он ночью прокинулся, смотрит, огонь горит. Он вышел на улицу, в чем был, выбежал, смотрит, ребенок пятилетний, в окне там что-то стучит, пытается открыть, не может. На втором этаже. Он до дверей не закрыты. Он немая, или мая, или лестница. Деревья нету, дерева, чтобы залезть в дом. Он смотрит, водосточная труба, и он начал карабкаться обрел себе руки, изранил. Но с третьего раза смог залезть, разбил окно. И ребенок уже чуть ли не задыхался, он его спас. И он захотел его усыновить. Но был еще один человек, который хотел усыновить. И вот первому суду дается слово. Говорит, у меня многодетная семья, ваша честь, вы были у меня дома. Все детки одеты, обуты, накормлены. И этому ребенку будет что покушать, он будет одет, будут игрушки, будут друзья. Понимаете, я бы хотел, чтобы он был у меня, в моей семье. А что вы скажете? А то ему нечего было сказать. Он подходит до судьи и говорит, вот посмотрите на мои израненные руки. Я за этого ребенка пострадал. Но если нужно, я за него из жизни свою отдам. Так само сегодня Иисус Христос отдал свою жизнь за каждого из нас. Он все перенес. Можно много говорить об Иисусе Христе. Но если мы не примем Иисуса Христа, мы зря прожили жизнь. Она быстро течет, она быстро летит, быстро заканчивается хочется нам тоже, получается, как Саша говорил, раз уже пенсию ждем, а ее нету. А то ее мы до этой пенсии. Проснемся ли мы завтра? Не говори его, пока не перескочишь. Может не проснуться. Прилетит случайно ракета, я не желаю этого зла никому. И тебе тоже. И можешь не проснуться. Поверь. Можешь идти, тебе кирпич на голову упадет. Можешь идти, тебя машина собьет. Это не в нашей власти. А если ты на Бога уповаешь, Господь тебя сохранит. Даже если машина собьет, даже если кирпич на голову упадет, ты будешь с Господом. Господь может быть рядом. Да не с Господом, как некоторые говорят а там его нету в сердце. Да я душой верю. И сатана верит, и трепещет. А толку пол. Он выступает против Иисуса Христа. И Иисус Христос пострадал за меня, за тебя, за весь человеческий род. И Господь хочет, чтобы сегодня каждый, если еще есть такая душа непримиренная, примирилась с Богом. Это главное. А все остальное второстепенно. Если ты будешь с Богом, у тебя будет все. Как брат говорил, был хлеб, и до хлеба стреляла, летала, и вы с голоду не умерли. Тоже Господь заботился о вас. Хоть были в оккупации, за вас молились, переживали. Но молились до Бога, чтобы Господь сохранил. И Господь сохранил. Это милость Божья потому что Иисус Христос был за нас распят. Слава Богу за это. Аминь.